Всем добрый день. Нахожусь на месте событий. Сегодня у нас получается 13 сентября. Вот уже дозавершили демонтаж. Вот посмотрите, тут все старое мы посносили, поломали. Зайдем, да, в квартиру, посмотрим. Пойдемте. Вот, бригада сейчас. Пойдем, ты сразу комментируй, как бы, что там у нас сделано, не сделано. Кстати, есть хорошая новость. Компания Техноремонт сегодня оплатила двери Клинскому заводу, да? Вот. И мы, получается, уже на следующей неделе их установим. Так, давайте. Подожди секунду, давай с большой комнаты. Вот здесь был очаг. Здесь, получается, пожарная машина. Когда тушила 6 машин, то есть здесь был паркет, но его нет смысла здесь оставлять, то есть, чтобы не было грибка, плесени, туберкулеза, мы решили все это демонтировать. Оконный континент запустила в производство окна, по которым вчера были замеры, включая вот бабушку, которая живет на втором этаже, потому что здесь был очаг возгорания, и вот там на втором этаже очень сильно пострадало окно. Так, Эльдар, прокомментируй, пожалуйста. Вы, получается, здесь болгарками сегодня, вчера все счистили, все это нагар, копоть. Вы параллельно согласовываете сейчас по отделочникам, да, уже по работам. В ближайшие дни уже будет смета. Молодцы, здесь тоже как хорошо. Демонтировали сгоревший шкаф встроенный, почистили потолки. Здесь дверь сняли. Дверь сняли, да. Вот здесь все эти опилки. Доски. Ребята загрузили полную машину. Пойдем на кухню, комнату. Так, демонтировали дверь, я смотрю тоже, да? Да, здесь дверь, вот здесь. Ага. Здесь дверь. Все, что дверь, все забрали. И коробки все забрали. Ой, молодцы, слушай, как здесь тоже все хорошо. Здесь тоже почистили. Отлично, отлично. Подготовили, в общем, да, уже. Угу. Здесь пол мы оставили, да, потому что здесь он, ну, не залитый. Возможно, либо его облагородим, либо, может, линолеум купим. Посмотрим, в общем. Так, здесь у нас уже по кухне. По кухне. Ой, как здесь пахнет еще. Да. Ага. Так, это окно у нас под демонтаж. А здесь тоже здесь сайдинг, либо пластик. Ага, все, демонтаж да, сделали. Все забрали, мы здесь сняли все это. Отлично. Ой, все в гаре такое. Дышать прям нечего. Так, есть, ребят, работу принимаем. Молодцы. Кухонный гарнитур, там шкафчик, все забрали. Хорошо, хорошо. Вот в коридоре, работа по коридору. Получается, тоже ребята тут все зачистили. Молодцы.